Відновлення здоров'я, збереження молодості та краси це те, про що ми говоримо щотижня у нашій програмі Модне здоров'я на п'ятому каналі. Вітаю вас, я Вероніка Ухалкова, і вже за мить ми розпочинаємо. Триває програма модне здоров'я. І далі я пропоную дізнатися, яким чином можна захистити здоров'я своїх дітей та навіть забезпечити їхнє успішне майбутнє. Цю рубрику створено за підтримки компанії MetLife Україна. Зараз я готова представити сьогоднішню нашу гостю. Це Інна Білянська, член правління та директор департаменту індивідуальних продажів компанії Медлайф. Доброго дня. Доброго дня. Отже, сьогодні ми з вами будемо говорити про страхові програми для дітей. Скажіть, будь ласка, чи існують вже нині в Україні такі програми, які дозволяють батькам на майбутнє накопичити гроші своїм дітям, наприклад, на майбутнє весілля, на здобуття вищої освіти або на початок власної справи? В развитых странах именно вопрос финансового обеспечения ребенка на момент вступления в его взрослую жизнь родители перекладывают на договора накопительного страхования. Причем делают это сразу после рождения ребенка. Потому что чем раньше начнешь этот договор страхования, то есть чем раньше начать накопление для ребенка, тем, конечно же, с одной стороны, можно накопить большую сумму денег, а с другой стороны можно снизить финансовое бремя на бюджет семьи. Цели накопления бывают различные. В первую очередь, конечно же, это образование. Также некоторые родители планируют и накапливают своим детям средства на начало предпринимательской деятельности, то есть так называемый стартовый капитал. Некоторые родители, а иногда это и дяди, и тети, и бабушки, и дедушки, накапливают своим детям, внукам на... такое событие, як вступлення в брак, ці батьки, які нас сьогодні зараз слухають, цілком можуть сказати, що е, я з таким самим успіхом можу накопичувати гроші для своєї дитини, наприклад, у банку. Да, ви знаєте, та дуже часто встрічающеся возражені. Ну опять таки хочу привести примір. Е... стран с развитой экономикой. Родители чаще всего накапливают средства своим детям при помощи договоров страхования жизни. И делают это чаще всего по двум причинам. Первая причина – это то, что компании страхования жизни являются одними из самых надежных финансовых институтов в мире, которые гарантируют доходность в долгосрочном периоде. С другой стороны – есть еще такой момент, как наша с вами психология. Люди во всем мире, это 70-80% населения, в принципе не способны самостоятельно организовать себя, накапливать средства в долгосрочной перспективе. И вот эту задачу они перекладывают как раз на компанию страхования жизни. И это, наверное, основное конкурентное преимущество компании страхования жизни по сравнению с банковскими учреждениями. Программы страхования для детей, про которые мы сегодня с вами говорим, например, на Заходе, також связаны и с страхованием от несчастных случаев, и также страхуют дитину на выпадок заболеваний, в том числе, ну, страшных, например, таких, как онко. Э, чи такие функции у страховых программах для детей в Украине? Я не открою тайны, если скажу, что дети, к сожалению, болеют и дети травмируются. Как показывает наша статистика, Чаще всего эти заболевания или травмы, они э, проходят достаточно быстро. И, э, в принципе, э, как раз программы, которые мы предлагаем, нацелены э, в большинстве своем на такие случаи, как госпитализация ребенка, либо хирургическое вмешательство, э, либо это травмы, бытовые ожоги. Переломы конечностей. В нашей компании существует э, ряд программ, которые имеют свое, каждое свое целевое предназначение. В первую очередь это э, компенсация финансовых затрат семьи, связанная с госпитализацией ребенка, и, или хирургическим вмешательством, и, или выздоровлением ребенка, неважно, в результате несчастного случая или болезни. Другие программы предоставляют защиту на случай переломов или ожогов. Если говорить о вопросе критических заболеваний, очень страшно, когда этот диагноз ставят ребенку, а в семье нет денег для того, чтобы спасти жизнь ребенку. Как я говорила в прошлой программе, да, женская онка – это проблема на слуху, мы о ней слышим всегда. Детская онка – это проблема на виду. Если мы с вами пользователи социальных сетей, то мы в день можем до 10 постов видеть с мольбами о помощи либо от родителей, либо от благотворительной организации, то есть помощи спасти жизнь ребенку. Это происходит потому, что э, лечение онкозаболеваний в Украине практически не осуществляется. А соответственно, это требует достаточно серьезных финансовых затрат, которые в большинстве своем, я говорю о 70% родителей, они не могут покрыть своими средствами, даже если распродадут все, что у них есть. Ввиду того, что м -м, лечение осуществляется не вовремя, потому что очень долго занимает период сбора средств. Либо лечение в принципе не осуществляется, потому что деньги не смогли собрать. 50% детей не выживают при постановке такого диагноза. Если бы у родителей были деньги, либо эти деньги выплатила компания страхования жизни, то шансы выжить у ребенка уже увеличиваются 7 к 10. Так, звичайно, Такі виплати по страховій дійсно можуть врятувати життя дитини, але все таки в Україні усі батьки досить забобоні тим більше по відношенню до своїх власних дітей. Як взагалі люди реагують на те, що їм пропонують застрахувати дитину на випадок діагностування онко чи купують такі програми? Ви абсолютно праві. Родителі достатньо негативно вас пропозицію приобрести таку програму страхування. На що ми говоримо слідче. Мы предоставляем вашему ребенку защиту на случай постановки онкодиагноза в размере 1 миллион гривен за абсолютно символические деньги. Как часто мы э, тратим на покупку какой-либо игрушки своему ребенку достаточно серьезные деньги, но при этом же мы не задумываемся о том, будет ребенок ей играться, пригодится ли, в принципе, эта игрушка для нашего ребенка. И, соответственно, мы не... Мы всегда говорим о том, что мы хотим, чтобы это покрытие, и эта защита никогда не пригодилась ни вам, ни вашему ребенку. Но тем не менее, мы также хотим, чтобы, тратя символические 3 гривны в день страхового взноса за эту программу, вы никогда не пожалели, что у вас этой защиты не было. Не ну, продовжуючи далі нашу тему страхування для дітей. Все таки життя досить довге. Ці програми страхування вони досить тривалі, розраховані на багато років. Якщо на жаль, так складається, що е, ну один із батьків, який виплачує ці внески страхові протягом років, або втрачає працездатність, або навіть іде із життя. Який вихід у такій ситуації? Програми е, накоплення капліні заключаються заключаються сроком від 10 років. И, конечно же, в течение этого срока много может произойти в семье, и, к сожалению, действительно происходят такие случаи, когда родитель, который осуществляет платежи по договору страхования, либо уходит из жизни, либо становится полностью нетрудоспособным. На такие случаи в обязательном порядке для каждой детской программы предусмотрены две страховые защиты для родителя, который осуществляет платежи по договору страхования. Первое, нацелено на выплату удвоенной страховой суммы, которую родитель планировал накопить своему ребенку, семье в случае ухода его из жизни в результате несчастного случая. Второе, это освобождение от уплаты страховых взносов. Если родитель вдруг становится полностью постоянно нетрудоспособным, причем неважно, это несчастный случай или болезнь, компания освобождает его от уплаты страховых взносов и начинает делать эти страховые взносы по полису ребенка за такого родителя. Кроме этого, родитель может еще докупить дополнительное покрытие в детский полис для себя лично, для своей личной финансовой защиты. Угу. Надеюсь, ну, на переваг дуже багато И все-таки, сколько стоят такие программы, насколько они сегодня доступны каждой украинской родине? Минимальный страховой взнос по программе... Э детского накопления составляет 4 тысячи гривен в год, или, как мы говорим, 11 гривен в день. То есть вы понимаете, достаточно доступная сумма. Максимальная сумма, которую родитель может накопить, не ограничена. Вступительный возраст по данной программе составляет с момента рождения ребенка и до 17 лет. Если говорить о сроках страхования, то чаще всего они связаны с той целью накопления, которую родитель ставит перед собой. Если это образование, то чаще всего докапливают до возраста 17-18 лет. Если мы говорим о накоплениях на свадьбу, здесь выбирают уже срок где-то 25-26 лет. Сейчас начинается пора новогодних праздников. Очень часто мы покупаем детям то, что они хотят, такие э, периоды э, праздничные, но не то, что им надо. Поэтому хотелось бы, чтобы э, родители в такую новогоднюю пору встретились с нашим финансовым консультантом и вместе с ним решили две основные задачи каждого любящего родителя: это предоставление выбора, который финансово подкреплен, и это защита вашего Самого дорогого і любимого рібенка, і ще ж я дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Це дійсно була корисна і цікава інформація. Дякую вам большое. Ну, а я нагадаю цю рубрику створено за підтримки компанії Медлайф Україна.